Робот-пылесос 360C50 создан для выполнения сухой и влажной уборки в доме. Компактный и тонкий, он сможет очистить и помыть участки, до которых сложно добраться. Легко заберется под мебель и в узкие проемы между предметами интерьера. Пылесос хорошо ориентируется в пространстве, используя 11 датчиков определения препятствий. Он различает перепады высоты, самостоятельно обходит шторы, ножки стульев, забытые на полу вещи. Отлично справляется с очисткой ламината, паркета, линолеума и ковров с коротким и средним ворсом. Пылесос оснащен турбощеткой и боковыми щеточками для сбора мусора. Переключитесь на влажную уборку, вставив бак для воды с насадкой из микрофибры, а электрическая система проконтролирует уровень подачи воды, чтобы исключить лужи и подтеки. В зависимости от ваших задач выберите один из 4 сценариев работы и установите нужный уровень мощности. Пылесос выполнит запрограммированную уборку и вернется на базу для подзарядки. Контролируйте работу пылесоса через приложение, настройте автоматическую уборку квартиры по графику, подключитесь к Алисе и задавайте команды голосом. Также управлять роботом можно с помощью пульта. На нем продублированы все основные команды. На одном заряде пылесос может проработать до 2 часов и очистить территорию 70 квадратных метров. При 20% он вернется на базу для подзарядки. Не тратьте время на уборку. Ей займется робот-пылесос 360C50.